Кафедральный собор это как это София Киевская 21 века. И ее строитель, строительство Кафедрального собора на сегодняшний момент очень важно. С благословения митрополита Владимира уже 4 года при Кафедральном соборе действует духовно-просветительский центр. И уже чувствуется, что мало места, что уже не хватает роста, не хватает куда расти и э, перемещение этого центра в э, кафедральный собор это будет э, новый этап это будет э, новая возможность для э, для всей православной церкви и также для э, просветительского центра в частности э, проводить те же мероприятия те же фестивали уже на совершенно на другом уровне можно будет приглашать э, международных гостей межрегиональные проводить фестивали выставки э, Будет большой зал на тысячу человек, который позволит э, э, приглашать интересных людей э, и собирать очень большое количество слушателей и желающих э, просветиться. Я как честь собора, как сотрудник просветительского центра считаю, что... Э, это даст возможность для развития, для просвещения молодежи, для детей. Так как я занимаюсь массовыми мероприятиями именно с детьми, я считаю, что это сможет просвещать, развивать детей, потому что дети ⁇ это наше все. Давайте построим собор вместе.